сегодня Украбронпром сделал отчет. Отчет перед громадой, перед украинским обществом о своей работе за год. И вот сегодня каждый житель Украины, каждый депутат народа может получить вот такой отчет, который называется 2015 результаты. В них каждый на себя найдет ответ, что за этот год сделано в военной промышленностью Украины, какие результаты достигнуты. У украинской оборонной промышленности две основных задачи. Первое – это поставка техники и вооружений ритмичная вооруженные силы Украины. Каждое воинское подразделение должно иметь эффективную современную технику. И, вот, собственно говоря, задача «Укроборонпрома» в 2014 году это было максимально быстро скоординироваться и обеспечить ремонт техники, которая была на складах хранения, которая была в вооруженных силах. И, собственно говоря, та, которая принимала участие в АТО. В 2015 год уже прошел под эгидой постановление новых видах техники на серийное производство, современной техники, техники с принципиально другими характеристиками и с принципиально другими возможностями. Но мы еще и говорим, Укроборонпром участвует на экономическом фронте, не только на фронте боевом, в зоне АТО, поставкой техникой, но и экономически. Экономически Укроборонпром по результатам 9 месяцев уже перечислил 3 миллиарда, больше 3 миллиардов бюджет Украины по результатам года 2015 будет перечислено больше 4 миллиардов гривен в бюджет Украины. И мы считаем, что 80-тысячный коллектив э, у Корабронпрома это действительно на сегодняшний день слаженный механизм, который выпускает э, тысячи изделий, тысячи современных изделий, эффективных изделий, которые позволяют защищать жизнь и здоровье наших солдат и офицеров. И вот сегодня на Киевском бронетанковом заводе мы такой сделали своеобразный отчет, э, необычный. Мы пригласили сюда сотрудников и рядом э, с ними, глядя в глаза общественности, чувствуя поддержку нашего трудового коллектива, мы, собственно, и проговорили о том, что сделано и о том, что будет сделано в следующем году. У нас достаточно амбициозные планы, и основная миссия наша заключается в том, чтобы Украина действительно была независимой, Украина была цветущей.